вот такую вот коробку с шоколадными яйцами внутри. Ну, давайте распаковывать. Вот что внутри коробки. И такие вот яйца. Здесь должно быть два ряда. Это первый ряд. Такие вот яйца. Есть вот такое яйцо. А есть такое. Кто мне попадается? Такая птичка. Мне попалась. Видимо, их на карандаш можно. Надо будет потом проверить, можно ли. Понимаю. Интересно, какая же мне птица попалась? Мне попалась вот такая вот птичка. Точнее, это свинюшка. Свинья. Из «Звездных войн». Мне попадается такая вот птица. Нам могут попасться такие персонажи. Я начну открывать следующее яйцо. Там мне сейчас попадется. Опять та же самая птичка. Две принцессы. Мне тоже попалась принцесса. Теперь 3 принцессы. Пожалуй, открою желтое яйцо. Что проверить? И мне попадается пилот. Пилот свинья. Пилот космического корабля. А мне попадается тоже пилот, только птица.
уже все белые яйца открыл. Я тоже хотел. Приходи к тем И мне попадается опять принцесса. Кстати, у нас принцесса сейчас много. Вы заметили? Армия принцесс будет пассатир, а не сам герой. Ну хотя бы мне пилот попался. Мне еще один пилот птичка попался. Смотрите. Подаришь мне один? Может быть, подумаю. Что дальше? Нет, подожди, опять принцесса. И нам попадается дроид R2D2. Да, R2D2. Я прям посмотрел на картинку дроида и сразу попалась себе. Он какой-то был, еще пакетики добавили. Последнее яйцо первого ряда. Это еще вообще-то не все. У нас же еще есть второй ряд. Мне попался птичка-джедай. И мне тоже птичка-джедай. Два джедая. Что ж, отряд окончен. Давай приступим ко второму. Яйца помогли тоже. Здесь есть еще яйца. Вот тебе еще говорю. Ай, у меня палец остался просто. Вот. Мне больше нравятся вот эти свиньи, штурмовики. Мне нравятся и штурмовики птицы, и штурмовики свиньи. А еще Дарт Вейдер. И мне попадается Чак. Смотри, как моя. И шоколада. А у меня свинья-пилот. У тебя же тоже есть свинья-пилот? Ты даже мне пилота птицы. Да, я понял. Мне тоже еще один свинья-пилот попадается. Уже целых 3 пилота. 3 свиньи-пилота и 2 пилота птиц и 1 воин империи. Только немного рогатки не хватает, чтобы стрелять свиней из рогатки. И мне попался тоже дроид.
птиц. Пакетик, что ты не везет в Дарт Вейдер. Я только одно не понимаю, зачем они засовывают такие пакетики с дроидом? Другим они не засовывают персонажам, а вот дроиду они засовывают пакеты. Странно, почему. Последнее белое яйцо. И мне попадается опять пилот-свинья. Здесь еще 2 красных яйца и 3 желтых. Целая армия джедаев в империи. Повстанцы. Так, и мне попадается тот уходил какой пилот птиц. Ой. Мне попадается бомба. У меня тоже есть. Я это выиграю. Что же такое? Вечно пилоты только попадаются. Сначала попадались принцессы вот эти, потом пилоты. Да, давай, мне желтый, тебе красный. Я вообще тоже желтый открываю. А тут еще одна. Речка. И еще один джедай. Опять же. А мне попался опять дроид. 2D2. Последнее яйцо. Надеюсь, там окажется. Ты же говорил, что я буду, а я опоздал. И это принцесса. Опять. Жалко то, что нам не попался, как его там, Дарт Вейдер. Да. Это какая-то лохматая птичка. А все остальные нам попались, кроме Дарта Вейдера и лохматой птицы. У нас очень много теперь птичек будет. У меня 2 дроида, 2 пилота птички, 1 джедай, 1 принцесса. Вот у тебя много принцесс, а у меня только 1. Ну и хорошо. Да? Что ты молчишь? И у меня интересно, каких же персонажей больше, крышек или птичек? Тут у них отверстие. Валера, давай попробуем одеть на карандаш. Давай. Вот там лежит. Правда, они одеваются на карандаш. Надо будет
одеть их на карандаш, показать друзьям. Можно даже подарить несколько. Можно одеть своего любимого персонажа. На этом все. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. С вами был Тима и Валера. Всем до скорых встреч. Пока.